ацетола двойное действие, чтобы устранять антибиотиков впоследствии. Микрофлоре кишечника помогает и иммунитет укрепляет. Задача ацетол, чтобы дискомфорт в кишечнике прошел. Вопросы. Надо петь громко, некрасиво. Ну не хочу я некрасиво петь. Вам большое за то, что вы, когда уволили, разрешили санитарку устроиться. У меня теперь времени больше. Я вижу по вечерам. Решили, что если уйдет один, то уйдут все. Да. А что? Мне нравится. Что вы решили? Ну, против классика не попрешь. Но вы не представляете, чего мне это стоило. Мне пришлось звонить в Минздрав,